Семен Семенченко, командир батальйону Донбас. Слава Україні! Дякую, що знайшли час до нас прийти. Це велика честь з вами поговорити, пане Семене. Ну, почнемо з простого. Як вам цей бронежилет? Я питав, тут був громадський активіст Максим Музика, який займається постачанням за свої власні гроші того, що можуть купити. Бепси, броніки і так далі. Давайте мы его обстреляем, мы посмотрим. То есть мы стреляем с двух дистанций, если... Прямо в студии мятение... тут у вас? Не, способствует... ну зачем у нас? Я mm. не знаю как, это же на вид. Мы сегодня три проверяли варианта. Россияне mm. не подкачали, возьмем на вооружение. Дальше немцы идут, дальше, блин, наша идет, к сожалению. Mm -hmm. Наскость пробивает. Максим каже, что ситуация с постачанием военных, которые воюют, защищают нашу свободу, там наш цивилизационный выбор, я катастрофичную просто. Как бы вы это оценили? Ну, я оценил, что пока не, ста... не перестанут покупать белье в 20 или 30 раз дороже себестоимости, делать всякие глупые закупки, пока это будет бесконтрольно, то так оно и будет дальше. У нас такого нет, потому что это наша жизнь, наши люди, и поэтому нам почему-то всего хватает. Как вы ставитесь до идеи отправки промысловой и всех чиновников Министерства обороны и генерального штаба на передовую? Ну, это больше, наверное, пиар идея, этого угу. не будет, потому угу. что, <laughs> я думаю, половина разбежится по дороге. Но вообще, если бы такое... Случилось, то було б неплохо. Ну, це нереально, реально, тому що не будуть сражатися, поняття. Колишній, колишній кажу, колишній народний депутат, тепер президент України Порошенко сказав, що антитерористична операція не може тривати місяцями на сході. Іншими словами, він сказав. Що вона має бути завершена в найкоротші терміни. Сьогодні було оприлюднено, принаймні, я сьогодні прочитав, що є план створення коридорів, по яких бойовики терористи можуть вийти собі на територію Росії. Ті, які не вийдуть і не складуть зброю, будуть зачищені за допомогою важкого озброєння. А цивільне населення, відповідно, вийде по гуманітарних коридорах. Як ви до цього ставите? Мені каже, це та шибка. Чому? Потому что э, если люди, совершавшие преступления на территории Украины, будут просто отпущены, они а сдадутся на каких-то условиях, то я не вижу причин, по которым они не вернутся завтра опять. Это признак слабости. Но я не готов критиковать действия действующего президента. Мы очень долго ждали, пока его изберут. Но я считаю, что это ошибка. Я как гражданин Украины имею право на собственное мнение как развязать эту проблему очень. Чем она взгли имеет военное решение очень просто угу. она конечно имеет и военное решение во первых у нас никто не ведет информационной войны по сути то есть необходимо разъяснять населению то что ну, рассказывать про основные мифы российской пропаганды развенчивать их действовать достойно примерно так же как с таким же напором как действует российское телевидение это вполне нам по силам только мы будем говорить правду они будут Врать. Второе, необходимо наладить э, координацию между воинскими частями, между армией, милицией. Дальше необходимо дать инициативу командирам э, вниз отдать. Необходимо наладить связь, разведку. То есть, фактически нужно создать заново армию, милицию, СБУ. Сейчас, пока есть вызов, есть все возможности э, поменять все эти структуры, а потом наверное, передать эстафету уже другим государственным организациям по их смене. Если этот вызов мы пропустим сейчас, то мы будем гнить очень долгие годы. Мы не можем сейчас проиграть, мы не имеем права просто. Тем более для этого, для победы есть все основания. То есть я не вижу, почему мы должны проигрывать. Семена, я, пока вы воюете, льете свою кровь, вы и ваши товарищи, я сижу в тихой студии, там, да, под охрану. и тут в тихом месте, и маю возможность говорить с генералами из разных ведомств. Я вам скажу, що ситуація не втішна. Не втішна в тому сенсі, що вони говорять всі правильні слова, а результати, якщо питати бійців, їх батьків, з якими я також спілкуюсь на вулицях Києва, але не тільки Києва, питати людей, які реально приходять, таких як ви з лінії фронту, то картина є цілком. Протилежно до того, так. що вони говорять. Їх треба всіх звільнити. Що з ними робити взагалі? Що все згнило. А... Спецслужби, прямо перепрошую, спецслужби прямо кажуть генерали, які там служать. згнило все. Ми не знаємо, вже це є російська спецслужба чи українська. Так? Міністерство оборони теж тут. Міністерство внутрішніх справ, критики Авакова кажуть, що це також ні, ні, ні до чого. Куди подіти цих озброєних людей виникає купа питань, де взяти нових? Да, господи, полстраны э, хочет защищать э, Родину. Необходимо открыть шлюзы, включить социальные лифты. Но первое, э, для президента требуется осознать эту проблему и то, что ее нужно решать кардинально. Второе, необходимо массово привлекать новых людей, патриотично настроенных. Знаете, есть такая пословица, лучше несколько лет ошибок, чем 50 лет саботажа. В-третьих, необходимо при президенте или при Верховной Раде, не знаю, пусть сами решают, создавать что-то вроде, знаете, как в советское время там был СМЕРШ. Но это реально какой-то орган, имеющий полномочия борьбы с диверсантами, шпионами, с коррупционерами. Потому что если спросить человека обычного с улицы, что он думает, например, про Верховную Раду, то там начиная от идеи создания батальона Рада до предложения запустить туда случайно ракету. То есть, если люди так начинают относиться к своей власти, это очень опасно для государства. Нужно срочно менять что-то, то есть открывать шлюзы и пускать туда новых людей. Такие mm -hmm. люди есть, их много. Вот наш пример, пожалуйста. Сейчас мы, мы у нас уже три состава батальона, мы не можем. Остановить этот поток желающих. Причем люди понимают, что им не будут ничего платить, они понимают, что это передовая, они понимают, что это угроза смерти и прочее. Но mm -hmm. это патриоты. И таких много. Не надо бояться, что разбегутся действующие структуры. Знаете, иногда слышу, если мы их тронем, они разбегутся. Да пусть бегут. Они ничем не навредят, они безвольные, они не опасны. Они могут только предавать, продавать, там, сливать информацию. Но это я про тех, не про всех говорю, конечно. Есть нормальные люди, но, к сожалению, в небольшом количестве. Коломойские нормальные люди на том смысле? Смотрите, я Коломойского встречался с ним один раз всего, я могу сказать, что я не знаю там все эти истории там, про олигарха Коломойского, я вижу, что он делает сейчас на посту главы госадминистрации, причем многие вещи, ну он сейчас действует в интересах Украины, реально, многие вещи делаются аматорски, с колес, но сейчас он действует в интересах страны, это единственное, что я о нем знаю, я об этом так и говорю. Ахметов? Я не знаю, що робить Ахметов, Чесно. Це... Ви кажете про те, що ці люди нехай вони розбіжуться. Це відкри... і кажете про те, що треба відкрити соціальні ліфти. Звісно, запустити. запустіть. Ну ви ж розумієте, що відкрити соціальні ліфти це означає, що змиє цю колишню систему всіх, всіх крадіїв, які руйнували нашу державу, суспільство розкрадали, стріляли людей на майдані, санкціонували це, виправдовували в цій студії. Ми говорили, мало їх стріляють, таких як ви, я і всі інші. Так? І це їх змиє. Вони очевидно ляжуть кісьми для. Для того, щоб цього не допустити, вже оці титани політичної думки від партії регіонів, там є такі масштабні фігури, я коли про них думаю, думаю, це, напевно, або Клаузові, або Бжезинський, навіть не знаю, з ким порівняти. Лук'янов депутат. Да? Він каже, там ми президенту забезпечимо 350 голосів в парламенті, тільки щоб він наш не розпускав. Путін буде їм платити, ви розумієте, да? вони будуть сидіти і так само продавати державу, як вони продавали впродовж останніх 10 років. Извините за питание. Их отправлять в батальон, сформировать из них батальоны на фронт. Это нереально. А? Вы же понимаете, что это нереально. Нет. Они до него не доедут. Ну, давайте так. Я не буду лезть не в свое дело, угу. потому что мое дело сейчас, чтобы люди поехали подготовленные на фронт. Я могу там дать совет, как вот, может быть, он не там. Так. Мне кажется, что нашему президенту нужно определиться с кем он вообще. Либо он с прошлым, либо он с будущим. А там дальше все станет понятно, на кого ему операция и прочее. Уже, конечно, поступает много сигналов о том, что люди по-старому жить не будут. И очень много сигналов о том, что нынешние элиты, нынешние чиновники это отчетливо понимают. Вот недавно там муссировался вопрос о том, что там, помню, небольшой скандал был, кому подчиняется батальон Почему он там в трусах они ходят с автоматами, почему не докладываются, и что мы с ними будем делать, когда все это закончится. То есть это отчетливо понимают уже и то, что нарождается, и то, что уходит. А дальше уже хто-то победить, или сеть патриотов или сеть негодяев, и будет какое-то государство либо с плюсом, либо с минусом. А Гриценко в цьому сенсі, про якого говорить, чи він стане наступним міністром оборони, ми точно не знаємо, це в нас тільки щиток. Він людина минулого чи людина майбутнього, чи він людина сьогоднішнього? А знаєте, не знаком, сам ну, Олег з... Греценко, но я в общем-то, я повністю согласен с тем, что он написал про Крым. То есть, ну, не знаком, не могу судить человека, которого я не знаю. Он mm. ну, пишет вроде правильные вещи, говорит точно. Ну, был министром обороны. Ну, мало Понятно. ли таким был. Ну да, це правда. Да. Про информагентство ваше дуже хочеться дізнатися більш докладно, що за інформагентство, хто ім займається, як це буде працювати, навіщо воно треба. Uh, смотрите, а uh, у нас сейчас а uh, уже закончила тестування система, а uh, которая будет лежать в основе нашего информационно-разведывательного направления. Що это такое? Управление это, вы сказали? Вот, ну, при батальоне uh -huh. это маленькая структура, которая просто сейчас необходима. То есть есть масса открытых источников. С них информацию никто не собирает. Ну, во всяком случае, я не знаю. Uh -huh. Есть масса людей в Донецкой и Луганской областях, которые заваливают мой Facebook, Facebook там, Юрия Бутусова, там, других людей, которые вот, активно свою позицию выражают разведанными данными, где вооруженные люди, кто финансирует, фотографии, даже протоколы, там, все что угодно. Значит, это все раньше мы аматорски передавали в АТО, ну и это спускалось, очевидно, в район унитаза где-то. Значит, что сейчас будет? Сейчас создано специальное программное обеспечение, причем специалистами, в том числе из МВД. Система принимает все эти сообщения. Там есть система иерархии пользователей, то есть кто-то большим доверием, кто-то меньшим пользуется. И есть система верификации, то есть проверки на месте. В результате получается массив информации, из которых часть может идти в АТО, причем с датой, кому передано, когда передано, а потом страна узнает своих героев, почему это не реализовано, например. Угу. Второе это ВВД, то есть ни одно преступление, совершенное сейчас, не останется безнаказанным, оно будет зафиксировано. И потом они могут также свою систему это вносить. И третье это информация для СМИ. Потому что СМИ сейчас в таком состоянии, что не вынуждены питаться фейками. Я вот смотрю, даже что-то я пишу в блоге, это тут же публикуется, но хотелось бы делать это более качественно. И самое главное, почему никто не борется с российской пропагандой? Когда я говорю российская, я не имею в виду, что у нас там с Россией война. Я глубоко уважаю эту страну, но с той мафией, которая сейчас во главе этой страны. Они войну ведут, причем войну, войну в стиле Геббельса. Обманывая, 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 чем масштабнее ложь, тем больше людей в это верит. А где наша война? Почему-то, когда говорят, что Украина проигрывает войну, а кто ее ведет, и никто не ведет реально, никто не развенчивает эти мифы, никто не снимает это видео. Поэтому мы сейчас хотим аматорски при своем батальоне привлечь массу э -э, волонтеров и создать что-то вроде агентства Украина сегодня. Угу. Есть Россия сегодня, Россия. Ну, у нас будет Украина сегодня. И попробуем, посмотрим, что получится. Может быть, госструктуры этим заинтересуются и создадут нечто подобное. Может, получится у нас. Mm -hmm. Во всяком случае, это можно и работать с иностранными а, СМИ. У нас очень большое количество их, начиная от Reuters, США, Депресс, газетами разных стран, от Австралии до Великобритании. И mm -hmm. можно работать с Россией, ведь там есть адекватные люди, они понимают, что эта власть не вечна, что чем быстрее они опомнятся, тем и дадут нам возможность самим решать свою судьбу, тем они сами быстрее у себя наведут порядок. Mm -hmm. Тут є один аспект цікавий. Найдемократичні, найдемократичніші країни, ну, наприклад, Велика Британія, чи, наприклад, Сполучені Штати, які вели війни, війни, там ті на Фолклендах, ті там десь в Іраку, припустимо, вони відразу в одномоментно запроваджували військову цензуру по факту. Так, і з вашої точки зору ну, фільтрували інформацію, яка виходить з із зони бойових дій. У нас в наших засобах масової інформації з ранку до вечора найбільш прогресивні. В прямому сенсі цього слова засоби масової інформації, чи телевізійні канали, чи мережі чи... друкують безперестанку повідомлення цієї цих убивців, їх лідерів, терористів, та агентів закордонних спецслужб, і це тиражується мільйонними накладами. Мое питание, что за, потребно запровадить и военную цензуру, в этом смысле, с вашей точки зрения? Для того, чтобы сейчас создать военную цензуру, требуется сначала создать военных цензоров. Mm -hmm. это вопрос, опять же, создания новых структур, создания новой армии. Это должна быть маленькая, мобильная структура, возможно, с привлечением гражданских специалистов. Да, это необходимо, это очень назрело. Mm -hmm. Могу сказать, что, кстати, вот раньше в мировых СМИ были две... Стороны конфликта ополченцы и армия. Мы, слава богу, своими усилиями добавили третью то есть граждане жители Донбасса, которые борются за Украину. И я вижу, что мы своими небольшими усилиями сделали здесь очень много. А насчет цензуры, цензура должна работать одновременно с тем агентством, которое при там, президенте, при Верховной Раде занимается. Это информационная война. Давайте называть вещи своими именами. То, что мы сейчас собираемся делать это аматорство. Ну дай бог, чтоб хотя бы это. Добре, завтра вас завтра вам подзвонить Порошенко, може дати його мобільний телефон старий та, да? який був до оборони, і скаже: "Семене, давай, сідай на раду нацбезпеки й оборони". Ні, я не готовий. У нас, давайте, я буду займатися своїми справами. У нас є ну, люди, які готові. Угу. І хто да. це? А глушіть і співазовувати. Ага, да. добре. Петро Олексійович, якщо ви нас чуєте, зокрема, звертаюся до нового призначеного прес-секретаря Святослава Цеголка, свят. Будь ласка, організуй цей дзвінок між президентом і Семеном Семенченком. Ну, поки він це робить, і я вам я вас про наступне хочу запитати. Тут одне, один шановний мною засіб масової інформації розповсюдив інформацію з посиланням на Губаєва про те, що у нього нібито була зустріч з представителем італіянської екстремістської організації которые изъявили желание помочь террористам в их борьбе против независимой Украины. Я не знаю, что это фейк или нет, или в губы, мне это не интересно. А мне интересна ваша точка зрения на факты присутствия или не присутствия иностранных наемников, в частности, одни из национальностей, очень ну, на территории Схидной Украины. Uh, смотрите, есть тариф 500 долларов в день, это, если нет боевых действий, Тысяча долларов в день, если есть боевые действия. И это будет продолжаться, пока у граждан Януковичей не закончатся деньги. Не гроши. Так. А, есть э, чеченские боевики, причем я не совсем понимаю, что делить чеченскому и украинскому народам, но, очевидно, им там это виднее. А, есть э, боевики, которые ну, действуют согласно своим -то убеждениям. То есть вот эти бредни Дугина, конечно, mm -hmm. нашли отклик в многих сердцах. Mm -hmm. Но ну, есть еще групп, основное пушное мясо, это наркоманы. То есть там очень большое количество людей сидит на амфетамине, на тяжелых наркотиках. Но это уже их не технологии. Наемники, конечно, присутствуют. А вот насчет итальянских... Знаєте, виборі шизофренік, мені Він, що живе в своєму світі ілюзій. Там, можливо, є італійські терористи теж. Я щось думав, що у нього параноїдальні психози, але вам відділяють. Я бачив остання відеозапис, що показував. Може, з вашої ласки, щоб не забирати ваш час дорогоцінний, може, два останні запитання. Перше, багато пишуть про те, що нібито включився в цю війну місцевий кримінал Донецький, який і грабує цих найманців. Правда, неправда? Донецкий криминал, да. он, он изначально а, был одной из движущей стороны вот этого сепаратизма, просто потом а, он вышел из-под контроля у самих же его авторов, у партии регионов, у местных олигархов, скажем так и был поддержан кругами в России. Поэтому да, сейчас отжимают бизнес, сейчас очень активно на себя переключают финансовые потоки. Поймите, люди смотрят телевизор, они видят 5% того, что реально происходит. Почему я говорю, что назрело это создание такого агентства. А на самом деле там очень активно верят в ДНР. Они почему-то верят в то, что это имеет перспективу. Есть налоговая служба ДНР, служба безопасности, милиция. Активно отжимается бизнес. Активно грабляться люди. 에, може, останнє запитання перед тим як вам подякувати, коли закінчиться ця історія? Чи має це з обранням нового президента перспективу на скоре завершення за допомогою західних посередників? История показывает, что никакие западные посредники никогда не помогали стране, которая не имеет волю к сопротивлению. Вспомним, давайте, Чехословакию, Мюнхенский сговор и таких примеров масса. Mm -hmm. Мне кажется, что это замечательное сейчас время, ну, я говорю это, естественно, не в радужных тонах, это и трагическое время тоже, когда мы, действительно может состояться наше государство. И поэтому сейчас, если президент определится, с кем он, с прошлым или с будущим, у нас есть все шансы закончить это быстро. Но последствия придется разгибать очень долго. Я думаю, що це не один рік. Либо, либо ми потім змінимося, або потім це буде безконечно. Зрозуміло. Якщо треба буде щось з Україною сьогодні допомогти, дайте знати. Спробуємо знайти фахівців. Дякую вам сердечно Дякую. за те, що прийшли.